오늘 이렇게 많은 분들 앞에서 함께 이제 이야기 나눌 수 있어서 너무 감사드리고요. 오늘은 제가 이제 여기 계신 사업자분들과 함께 제가 지금껏 애터미 사업을 어떤 식으로 좀 진행을 해왔고, 그리고 지금은 애터미를 어떻게 진행하고 있는지 한번 공유를 드리려고 합니다. Я очень благодарен, что предоставили возможность выступать сегодня перед таким большим количеством людей. И сегодня я хочу поговорить о бизнесе Атоми, как я его вел, как я его развивал и как развиваю сейчас. 저는 이제 대학교를 졸업하고 나서 이제 회사 생활을 하다가 해모임을 처음 만났습니다. 그래서 해모임을 처음 만나서 제가 이제 좀 비염이 심했었는데 그 비염이 해결되면서부터 좀 애터미에 대해서 관심을 가지기 시작했었습니다. После окончания университета я работал в офисе и встретился с Химахим. Тогда у меня был ринит, я получил очень хороший результат. 자, 그 당시 제가 가지고 있던 고민거리가 하나 있었는데요. И тогда меня кое-что волновало. 제가 직장 생활을 하면서 월급도 받았지만 저는 항상 조금 더 큰 돈을 벌고 싶었습니다. Я работал в офисе, у меня была зарплата, но я всегда хотел что-то большее. 그래서 어떤 사업, 비즈니스를 할까 좀 고민 중이었는데, 그 당시만 하더라도 저는 어떤 투자를 할 만한 큰 돈을 모으지도 못했고, 또 별다른 경험이 없었기 때문에 어떤 사업을 시도할 용기를 못 내고 있었어요. И я тогда размышлял, думал начать какой-либо бизнес, но у меня не было больших финансов, которых я бы мог вложить куда-либо, также не было опыта в ведении бизнеса. 그 당시에 이제 저희 부모님께서 조금 몸이 안 좋으셔서 수술도 하시고, 그리고 저도 이제 결혼 준비를 해야 되는 시기였기 때문에 앞으로 좀 우리 가정을 어떤 경제적인 위기에서 좀 지킬 만한 좀 큰 돈을 벌고 싶은 게 제 목표였습니다. На тот момент здоровье родителей было не в совсем хорошем состоянии, также у них была операция, и я еще готовился к свадьбе, поэтому я размышлял, что же я могу сделать, чтобы облегчить состояние моей семьи. 그러다가 이제 애터미 사업 설명회를 한번 듣게 되었는데요. И тогда я услышал о бизнес-плане компании Atomi. 일단 애터미 비즈니스에는 처음에 큰 투자금이 필요 없고, И для начала в ведении бизнеса Atomi не нужно взносов. 그리고 이제 애터미 안에서는 성공 시스템이라고 해서 제가 경험이 없더라도 애터미 안에서는 그 정해진 시스템에 따라서 성공할 수 있다라는 말을 들었습니다. И также я услышал, что в Атоме есть система успеха. Даже если я не буду ее как-то организовывать, она уже устроена компанией. И достаточно просто войти в эту систему успеха, и мы сможем добиться результатов. 거기다가 가장 매력적인 것은 제가 어느 정도 애터미에서 열심히 일을 해서 저의 조직을 잘 성장시켜 놓으면 제가 은퇴를 하고 나서도 계속해서 돈이 저에게 들어온다라는 것이었습니다. И что тогда меня привлекло, что если я сейчас построю свою структуру, построю свой системный доход, то после я могу не работать и получать деньги. 저는 평생 동안 일할 자신도 없었고 일을 하기 싫었기 때문에 저한테 굉장히 매력적으로 다가왔습니다. И так как я и не планировал всю свою жизнь работать и не хотел так жить, то мне это очень понравилось. 그래서 이제 저는 애터미 사업을 시작하게 되었는데, 사업을 할 거면 제대로 해보자라는 마음에 다니던 회사도 그만두고 애터미 사업에 몰입을 했습니다. И таким образом я начал вести бизнес Атоми. Я решил, что раз я начал вести бизнес, то нужно вести бизнес на все 100%. Поэтому я ушел с работы, на которой работал, и полностью ушел в бизнес Атоми. 그렇게 애터미 사업을 처음 시작하고 한 1년 동안 저 나름대로는 제가 생각하기에는 굉장히 열심히 했다고 생각을 했지만 애터미 소득이 쉽게 늘어나지 않더라고요. И я начал активно развивать бизнес Атоми. И я думаю, что я действительно очень усердно над этим работал. Но в течение этого года не было сильного роста дохода.
그렇게 또 한 1년 정도가 흘렀고, 2년이 되었을 때, 저의 이제 생활비, 경비도 다 떨어지고, 사업도 그렇게 성장을 하지 못한 상태로, 이제 이 사업을 계속 지속을 해야 될지, 그만둬야 될지, 이제 고민하는 상황까지 가게 되었습니다. И так прошел еще один год, то есть спустя 2 года уже финансы заканчивались, доход не рос активно, и я начала размышлять, стоит ли продолжать этот бизнес дальше. 자, 그때 저는 한 가지 깊이 고민을 해봤습니다. И тогда я очень глубоко, очень сильно подумал о одной вещи. 내가 정말 애터미를 최선을 다해 봤는가? Действительно ли я приложил все усилия для того, чтобы развить бизнес Атоми? 왜냐하면 그 당시 세미나를 봐도 계속해서 새로운 직급자들이 탄생을 하고 새로운 리더스 클럽스, 로얄 리더스 클럽스 멤버들이 계속해서 나왔기 때문인데요. Потому что каждый раз, когда я посещал семинары, каждый раз выходили новые лидеры. И также люди вступали в лидерские клубы, в роялы лидерские клубы и так далее. 그러면 애터미 사업이 안 되는 것이 아니라 내가 무언가 잘못을 했구나라고 고민을 하기 시작했습니다. И я начал размышлять, может быть, это не бизнес Атоми неправильный и не получается, может быть, я что-то делаю не так. 그래서 이제 저희 스폰서님께 찾아가서 한번 상담을 해봤어요. 제가 왜 애터미 사업에 성장을 하지 못하고 있는지에 대해서. И тогда я пошел, отправился к своему спонсору и спросил, почему у меня не получается бизнес Атоми. 스폰서님께서는 딱 하나 말씀하시더라고요. И спонсор сказал одну вещь. 유광민 사장님은 시스템에 몰입하고 있지 않습니다. Он сказал мне, что вы не полностью вовлечены в систему. 사실 그 당시에 저는 저 나름대로 굉장히 열심히 한다고 했지만 어떤 회사 세미나나 팀 미팅 이런 시스템에 전혀 참여하지 않고 있었습니다. И на самом деле, хоть я и думал, что я активно веду бизнес Атоми, но я не до конца принимал участие в различных семинарах и во встречах команды. 자, 그래서 저는 한 가지 결단을 했는데요. И я принял одно решение. 그래, 지금부터는 진짜 애터미에서 하라는 대로, 스폰서님께서 하라는 대로 모든 시스템에 내가 몰입을 해보겠다. Я решил для себя, что с этого дня я полностью вовлекусь в систему компании. Я полностью буду делать все, что говорит спонсор. 만약 그렇게 하고 나서도 나의 애터미 사업이 성장하지 못한다면 내가 애터미와 맞지 않겠구나. 그래도 후회는 없겠구나라고 생각을 했습니다. И также подумал, что если я сделаю сейчас, как говорит система, как говорит компания, спонсор, и не получу каких-либо результатов, то значит бизнес Атоми не для меня. 그래서 그때 저는 회사의 모든 교육 시스템을 제대로 한번 배워보고 참여해보자라는 생각으로 회사에서 공식적으로 진행하는 세미나장에서 가장 가까운 곳으로 이사를 갔습니다. И я тогда принял решение, что я не буду пропускать ни одного официального семинара, и поэтому я переехал поближе к месту, где проходят семинары. 그때부터 모든 세미나에 참여를 하고 모든 스폰서님의 미팅에 참여를 했습니다. 물론 처음에는 조직이 무너지고 파트너가 없었기 때문에 저 혼자서 한 1년 동안 계속 참여를 했습니다. И я начал участвовать во всех семинарах, участвовать во всех встречах, также встречах со спонсором. Ну и, конечно, на тот момент структура, она уже распалась, поэтому в течение 1 года я принимал участие в семинарах один. 한 처음 1년 동안은 열심히 참여를 해도 저의 조직이 성장하는 것이 크게 느껴지진 않았어요. И 1 год я активно принимал участие в системе, в программах, но даже в течение этого года не ощущалось сильного роста структуры команды. 그래서 중간에 많이 힘든 상황도 있었지만 그래도 제가 한 2년 동안은 시스템에 몰입해보자라고 마음을 먹었었기 때문에 꾸준하게 더 시스템에 몰입을 해봤습니다.
Конечно, было очень много трудных моментов, но я для себя решил, что в течение 2 лет я полностью участвую во всей системе компании. 그렇게 이제 한 1년 6개월 정도, 1년 6개월 정도를 시스템에 몰입하다 보니까 이제 파트너분들이 한 분씩 나오기 시작했고요. 그로부터 또 1년 뒤에는 제 산하로 국장님들까지, 샤론 로즈 마스터까지 바로바로 탄생이 하더라고요. И так прошло 1,5 года, и потихоньку у меня начали появляться бизнес-партнеры. Прошел еще год, и подо мной постоянно начали выходить мастера Шаронской розы. 그때 저는 이제 시스템에 몰입을 하고 스폰서님 미팅에 참여하는 것이 얼마나 중요한지를 좀 실제로 느끼기 시작했습니다. И я тогда на себе ощутил, как это важно участие в системе компании и в системе спонсора. 지금 이곳에 함께 하고 계신 분들도 지금 이런 줌 미팅, 세미나, 그러니까 시스템이죠. 이런 곳에 참여를 하시면서 시스템에 많이 몰입하고 있을 거라고 저는 생각이 됩니다. И я также думаю, что вы, участвуя в данном семинаре, например, это также является системой, то вы активно вовлечены в систему компании, в систему бизнеса. 음. 그런데 한 가지 우리가 생각해야 되는 게 있습니다. Но есть еще одна вещь, которую мы должны помнить. 내가 애터미 제품도 열심히 사용하고, 그리고 이런 시스템도 꾸준히 참석을 하는데, 과연 나는 언제 성공을 할 것인가? Если даже я участвую активно в системе, активно использую продукцию, то через какое время я добьюсь успеха? 음. 저희 애터미는 유통회사입니다. 맞죠? Atomi– это дистрибуционная компания. 그리고 우리는 이제, 지금 혹시 화면 공유가 되었을까요? 공유를 아직 그림은 안 보여요. 안 PPT는 안 보여요? 보여요. 안 네. 보여요. 지금 보여요? 아, 예, 알겠습니다. 자, 우리는 애터미 사업을 시작하면서 그 유통회사인 애터미로부터 제품을 유통할 수 있는 권리를 우리가 받았어요. Когда мы зарегистрировались в Атоме, когда мы начали бизнес Атоми, мы получили права на этот онлайн-магазин, на этот вид дистрибьюции. 자, 그러니까 우리는 애터미 마트를 오픈한 겁니다. То есть мы открыли магазин Атоми. 여러분들은 여러분들의 마트에 사람들이 굉장히 많이 왔으면 좋겠어요? 아니면 하루에 한두 명 왔으면 좋겠습니까? И как вы хотите, чтобы посещали ваш магазин? Чтобы много людей посещали за один день или мало? 당연히 많은 사람들이 와야겠죠. Конечно, мы хотим, чтобы много людей посещало наш магазин. 게다가 여기 계신 분들이 모두 아시다시피 우리는 나 혼자의 마트만 운영하는 것이 아니라 나와 함께 이런 애터미 마트를 운영할 파트너들을 찾아가는 게임입니다. И как вы знаете, что этот магазин Атоми мы взращиваем не самостоятельно, не в одиночку, но также мы ищем партнеров, которые также вместе с нами будут развивать наш общий магазин. 자, 첫 번째 가장 중요한 것은 일단 내가, 내가 먼저 애터미 제품을 열심히 사용하고 그 다음에 애터미 시스템에 몰입하는 것이 첫 번째로 중요하죠. И первое, самое важное, это то, чтобы я использовал продукцию Atomi, я участвовал в системе. 그리고 두 번째 중요한 것은 나하고 같이 애터미 제품을 열심히 사용하고 애터미 시스템에 함께 참여할 나의 파트너, 그러니까 나의 파트너 마트들을 자꾸자꾸 전 세계로 늘려가야 한다라는 것입니다. И второе, я также должен увеличивать по всему миру этих людей, которые будут вместе со мной активно использовать продукцию Atomi и также развивать бизнес. 음. 우리 애터미 사업은요, 나 혼자만 열심히 한다고 결코 큰 돈이 될 수가 없습니다. В бизнесе Atomi я не смогу заработать больших денег, если буду самостоятельно в одиночку активно работать. 자, 그렇다라면
과연 이런 파트너들을 우리가 어떻게 만들어 가야 되는지 혹시 다들 좀 각자 가지고 있는 노하우가 있으실까요? И скажите, есть ли у вас какие-то ваши личные ноу-хау, какие-то лайфхаки, как найти этих партнеров? 각자의 노하우가 있으시겠지만 요즘에 저는 생각하는 것은 뭐냐면 바로 직급을 도전해야 된다는 것입니다. Я думаю, у каждого есть какие-то свои лайфхаки для этого, но лично я думаю, что в этом активно помогает повышение уровней. 물론 직급을 до전하는 것이 На седьмую гору под названием Imperial Master. 음. 자, 그런데 우리가 가장 첫 번째 직급인 세일즈 마스터를 먼저 생각을 해보면요. 내가 아직 직급을 가지 않은 상태에서는 굉장히 두려울 수 있습니다. И если мы рассмотрим первую нашу гору, первый шаг это мастер продаж, когда мы еще не вышли на какой-либо уровень, нам может быть очень страшно повышаться. 제가 앞에서 말씀드린 것처럼 이 산이 얼마나 높고 힘든지 모르기 때문인데요. И как я говорил ранее, это потому, что мы не знаем, насколько высока эта гора и насколько сложный путь. 자, 그런데 우리가 딱 한 번만 그 산을 올라가게 되면 그다음부터 두 번, 세 번 똑같은 산을 올라가는 것은 그렇게 힘들지 않습니다. Но если мы один раз взберемся на эту гору, то снова взобраться на нее во второй, третий раз будет не так уж и сложно. 왜냐하면 저 산이 얼마나 높고 힘든지 이미 알고 있기 때문에 내가 마음의 준비도 할 수 있고, 그리고 두 번, 세 번 올라가면 갈수록 나의 체력이 더욱더 좋아지기 때문에 훨씬 더 쉬워져요. 맞을까요? Я думаю, потому что мы уже узнали, насколько она высока, насколько сложна, какие есть сложности, какие испытания. И также, чем больше мы на нее поднимаемся, то тем сильнее мы сами становимся. 자, 이런 식으로 내가 먼저 첫 직급이란 산을 올라가면서 아까 말씀드린 대로 나 혼자만 산을 올라간다고 해서 애터미에서 성장할 수 있는 게 아니라 나와 같이 이 산을 올라갈 사람들을 계속 찾아내야 됩니다. И таким образом мы поднимаемся на гору. Но, как говорил ранее, в одиночку вести бизнес Атоми не получится. Мы не сможем построить так высокий доход. Мы должны найти людей, которые будут сбираться вместе с нами. 그런데 여기서 좀 중요한 게 한 가지가 있습니다. И здесь есть одна важная вещь. 자, 이 산을 올라가는 것을 내가 애터미 사업을 처음 시작하고 세일즈 마스터를 도전하고 유지하는 것이라고 한번 우리가 생각을 해볼게요. Давайте мы подумаем, да, что я начинаю с первого этапа мастера продаж, взбираюсь на эту гору и удерживаю этот уровень. 자, 내가 이 세일즈 마스터라는 산을 다섯 번을 올라가야 되는데, 그 다섯 번을 올라갈 때, 1년 안에 올라갈지, 2년 안에 다섯 번을 올라갈지, 5년 안에 다섯 번을 올라갈지, 여기에는 엄청난 차이가 있습니다. Давайте представим, что нам нужно взобраться на эту гору первую мастерства продаж 5 раз. И здесь колоссальная разница. Если мы беремся на эту гору за 1 год 5 раз, за 5 лет 5 раз или за 10 лет 5 раз. 우리가 직급을 도전하는 이유는요, 내가 직급을 올라가기 위해서도 있지만, 내 하위 조직, 나의 조직에서 소비자나 아니면 혹은 나처럼 애터미 비즈니스에 관심이 있는 사람들에게 함께 수당을 넣어주기 위함입니다. И повышение уровня, конечно, это делается и для меня, чтобы я повышал уровень, но также и для моей структуры, чтобы люди, которые находятся подо мной, будь то это потребители или люди, которые, как я, интересуются и развивают бизнес Атоми, также получали выплаты и имели заработок. 우리는 무한 단계, 무한 누적의 원리로 우리가 발생시킨 PB를 나 혼자 가지는 것이 아니라 내 하위에 있는 나의 파트너가 될 사람들, 소비자 중에서도 수당을 받을 사람들과 공유를 할 수 있잖아요. Так как у нас маркетинг-план состоит из бесконечного шага, бесконечного накопления, то эти баллы мы можем также и делить с внизу стоящими бизнес-партнерами, либо потребителями.
자, 그래서 내가 직급을 도전하는 와중에 많은 PB가 만들어지고 그 PB로 내 조직에 있는 사람들에게 수당을 넣어주기 위해서 우리는 직급을 도전하게 됩니다. И поэтому повышение также и проходит для того, чтобы во время повышения у нас образуется большое количество баллов, и чтобы мы эти баллы также делились с людьми, которые находятся, стоят внизу. 왜냐면 일반 소비자도 수당을 받게 되면 제품을 더 열심히 쓰게 되고요. 그리고 내가 애터미 비즈니스를 할지 말지 고민하고 있는 사람들도 수당을 계속 받다가 보면 애터미 비즈니스를 더욱더 관심 있게 알아보기 때문인데요. Потому что даже если обычный потребитель будет получать выплаты, то он начнет от этого еще активнее использовать продукцию. Либо человек, который будет размышлять, думать, начать ли мне бизнес от Томи или не начинать, получив также выплаты, он сделает этот шаг вперед и попробует бизнес. 자, 그런데 여기서 중요한 게 있습니다. И здесь есть также очень важная вещь. 우리가 이렇게 직급을 도전하고 직급을 다시 한번 유지하는 와중에 내 파트너를 만드는 과정에서는 집중을 해야 되고 속도를 내야 됩니다. И в этом процессе повышения и подтверждения уровня я должен быть сконцентрирован, и я должен немножко поторопиться, то есть нажать, немножечко сделать это быстрее. 왜냐하면 예를 들어서 한 달에 5만 원 받는 사람과 한 달에 20만 원 받는 사람이 있어요. 애터미에서. 그럼 어떤 사람이 더 비즈니스를 할 확률이 높아질까요? Например, человек, да, за месяц в Атоме получает там $50, либо за месяц $200, да, и какой из них, и какой из этих людей будет ближе к тому, чтобы сказать, что он развивает бизнес Атоме? 당연히 20만 원 받는 사람이겠죠. Конечно, тот человек, который будет зарабатывать $200. 자, 그러니까 우리가 나와 함께 애터미 비즈니스를 하고 싶은 분들에게 조금 더 빠르게 수당을 넣어드리기 위해서는 우리가 나의 직급을 천천히 뭐 2년에 걸쳐서 3년에 걸쳐서 세일즈 마스터를 5번 정도 유지하는 게 아니라 1년, 내가 애터미 비즈니스를 시작하고 나서 첫 1년 안에 최소 세일즈 마스터를 5번 이상 내가 도전을 하겠다라는 목표를 잡아야 됩니다. Поэтому вы должны поставить себе цель. Также для людей, которые под вами хотят вести бизнес Атоми, чтобы больше им помогать с баллами, также поставить цель. Не там за 3 года стать мастером продаж там 5 раз, а за 1 год как минимум, да, подтвердить первый уровень мастера продаж 5 раз. 자, 물론 그게 처음에 쉽진 않겠지만, 내가 애터미 비즈니스를 시작하고 나서 5번의 세일즈 마스터를 유지하는 과정에서 나의 조직 안에서 소비자도 늘어가고, 나와 함께, 처음에는 내가 혼자서 애터미를 전달했지만, 나와 함께 애터미를 전달할 파트너들이 서서히, 천천히 한 명, 두 명, 세 명, 네 명씩 늘어나게 될 거예요. И, конечно, вначале будет нелегко. Если вначале я рассказываю об атоме в одиночку, то спустя какое-то время структура начнет расти, и потихоньку будут появляться люди, которые вместе со мной будут развивать бизнес атоме. 자, 그래서 그때까지만 우리가 집중과 몰입을 하면서 속도를 내주면 됩니다. И в этот период нам нужно сконцентрироваться, полностью в это погрузиться и добавить скорости. 자, 그리고 또 하나 속도를 내야 되는 이유가 있는데요. И также есть еще одна причина, почему нам стоит немножко придать скорости. 지금 여기 계신 사장님들은 애터미 사업을 시작하면서 인생 시나리오도 작성을 하셨고, 내 주변에 내가 애터미 비즈니스를 한다라고 이야기를 하셨을 겁니다. 나는 애터미를 통해서 부자가 될 거라고. И я думаю, что присутствующие здесь люди, вы также все, начав бизнес Атоми, записывали ваш жизненный сценарий, и вы также рассказали вашему окружению, что вы станете богатым благодаря Атоми. 자, 그 순간
여러분들의 주변 사람들은 여러분들을 지켜보게 될 거예요. 이 사람이 과연 성공을 할지 말지. И эти люди, они будут как бы смотреть на вас, следить за вами. Добьетесь вы успеха или нет? 자, 그분들이 여러분들을 지켜볼 때, 아니, 1년이 지나고 2년이 지나고 3년이 지나도 변하는 게 없어. 그러면 그분들이 과연 애터미에 대한 비전을 여러분들을 통해서 느낄 수가 있을까요? И если эти люди следят за вами, да, и если вы там через год, через два, через три не добьетесь каких-либо результатов, то смогут ли эти люди увидеть видение бизнеса Атоми через вас? 그분들은 애터미의 비즈니스를 언젠가는 느끼실 겁니다. Эти люди когда-нибудь поймут видение бизнеса. 그런데 그 비전을 느끼는 대상이 내가 아닐 수가 있어요. Но объектом этого будете, возможно, и не вы. 나를 통해서 애터미를 알게 되었지만 그 사람들이 지켜보다 보니까 내가 속도를 못 내고 내가 변화가 없어. 그런데 옆에 있는 사람을 보니까 저 사람은 속도도 내고 뭔가 자꾸 변해가고 돈을 버는 느낌이 들어요. 그러면 이 사람이 애터미 비즈니스를 시작하고 싶을 때 선택을 하게 되는 거죠. 더 잘 되는 쪽으로. И, например, если этот человек узнал об Атоме от меня, но увидел видение бизнеса не через меня, а через другого человека, который сконцентрирован на это, уделяет этому полное внимание и также быстро развивает свой бизнес, и видно, что он меняется, добивается каких-то результатов, и если я, наоборот, этого не делаю, то решив начать бизнес Atomi, к кому обратится этот человек? Конечно, к тому, у кого результаты будут лучше. 자, 어차피 우리 애터미는 지금 글로벌적으로 굉장히 많은 성장을 하고 있습니다. И, конечно, Atomi очень активно развивается глобально. 자, 그러면 지금 앞으로도 애터미에 많은 회원들과 사업자들이 몰려올 건데, 그 사람들이 여러분들한테 회원가입을 해서 여러분들과 사업을 했으면 좋겠어요? 아니면 옆에 있는 다른 사람과 했으면 좋겠습니까? И участников Atomi, бизнес-партнеров Atomi также будет постоянно расти. И вы хотите, чтобы они пришли зарегистрироваться к вам или к другому человеку? 당연히 나하고 해야겠죠? Конечно, мы хотим, чтобы они пришли к нам. 자, 그래서 이렇게 처음에 나를 통해서 애터미 비즈니스를 하려는 분들이 계실 텐데 그분들도 첫 번째 직급을 до전할 때는 굉장히 두려울 거예요. 이 세일즈 마스터라는 산이 얼마나 높고 얼마나 힘든지 모르기 때문에. Появились люди, которые хотят идти вместе со мной развивать бизнес Атоми, но им также будет страшно взбираться на эту первую гору мастерства продаж, потому что они не знают, что их там ждет. 자, 그럴 때 내가 먼저 첫 번째 직급 세일즈 마스터를 먼저 가봤으면 그 다음 나를 통해서 애터미를 하는 파트너 사장님들께는 걱정 마라. 내가 먼저 가봤으니 내가 길을 알고 있다. 나만 믿고 잘 따라오면 된다. 이렇게 믿음을 주시고 그분들이 이 산을 잘 오를 수 있게 우리는 도와주는 역할을 하면 되는 겁니다. И тогда, если я взобрался на эту гору, у меня есть этот опыт, то я могу успокоить моих партнеров, сказать, что не переживай, я уже там был, я знаю, что это такое, я тебе в этом помогу. И наша задача в этом и заключается, успокоить и помочь им также добиться этого. 자, 처음에는 이 산을 오를 때 이 산을 오르는 방법을 안내하고 가르쳐 주는 사람이 나 혼자일 거예요. И вначале человек, который будет подсказывать, как взобраться на эту первую гору, вначале я буду один. 자, 그런데 내가 이 산을 몇 번 오르면서
그리고 나와 함께 산을 오른 사람들에게 산을 오르는 방법을 알려주고, 그러니까 직급을 잘 갖고, 그 다음에 직급을 잘 유지할 수 있는 방법을 알려주게 되면 점점점 복제가 되어서 나중에는 나 혼자서 이 방법을 알려주는 게 아니라 나와 함께 내 파트너들 10명, 20명, 30명이 다른 사람들에게 계속해서 이 산을 오르는 방법을 알려주는 조직의 확장이 일어나게 됩니다. И если вначале я буду один, я поднимаюсь один, я один имею этот опыт, я один подсказываю, как это сделать, то спустя какое-то время после такой работы будут появляться и другие партнеры, которые будут это делать вместе со мной. И тогда уже не я один буду вести этих людей, подсказывать, как получить первый уровень, как подтвердить первый уровень, но таких людей будет становиться все больше и больше, там 10, 20, 30 людей. 자, 그렇게 해서 계속 반복하는 거예요. 세일즈 마스터 올라가고, 다이아몬드 마스터란 산을 올라가고, 샤론 노즈 마스터로 올라가고, 그 다음 산까지 계속 올라가면서 나와 함께 이 산들을 오를 사람들을 만들어 가는 겁니다. И дальше достаточно просто постоянно повторять это, постоянно подниматься, взбираться на гору. Гору мастерства продаж, бриллиантового мастера, мастера Шаронской розы и так далее. 자, 그런데 이 산을 올라갈 때 나도 계속해서 처음 올라가는 산을 올라가려고 하면 굉장히 두렵습니다. И, конечно, когда мы взбираемся в гору в первый раз, нам очень страшно. 내가 해낼 수 있을까? 과연 내가 지금 성공할 수 있을까? 저 산 올라가는 것에? И я начинаю думать, смогу ли я, получится ли у меня взобраться на эту гору. 자, 그런데 이런 고민이 드시는 분들은요, 한 가지만 기억해 주시면 좋을 것 같아요. И люди, у которых появляются такие беспокойства, вам нужно помнить об одной вещи. 뭐냐면, 내가 생각했을 때, 나의 스폰서님 중에서 저분은 정말 성공할 거야. 다른 사람들은 몰라도 저분은 정말 성공할 거야라는 스폰서님이 계시다면, 그 스폰서님께 물어보는 겁니다. 내가 다이아몬드 마스터를 갈 수 있을지, 샤론을 갈 수 있을지, 간다면 언제쯤 어떻게 가면 될지 상담을 해보시는 거예요. И если у вас есть такой спонсор, вот которого вы, на которого смотрите и сразу думаете, что он точно добьется успеха. Я не знаю, как другие, но этот спонсор точно добьется всего, что он, что он поставил себе. И вы идете, консультируетесь с этим спонсором, задаете вопрос. Я, например, хочу там пойти на бриллиантового мастера. Смогу ли я пойти на бриллиантового мастера? Когда и как я могу это сделать? 자, 그러고 나서는 그 스폰서님께서 하시는 대로 그대로 따라만 하시면 됩니다. И вам достаточно просто повторять за тем, что говорит спонсор. 자, 우리가 애터미에 대해서 굉장히 잘 이해를 해야 돼요. Нам нужно действительно понимать о Томе. 자, 애터미는 무한 단계로 이루어져 있고, 그 다음에 각 직급으로 올라갈 때 내 하위의 파트너의 직급을 올려야만 내가 성공할 수 있습니다. Маркетинг-план Атоми состоит, да, из бесконечного шага, и также, чтобы повысить мне уровень, я должен, то есть подо мной должны подняться на уровень выше люди. 자, 그 말은 나의 스폰서님은요, 본인의 성공을 위해서라도 나에게 잘못된 방법을 알려주진 않습니다. Что это значит? Что мой спонсор, хотя бы ради своего собственного успеха, он не будет мне говорить какой-то неправильный способ добиться этого. 자, 그렇기 때문에 내가 생각했을 때 정말 저분은 성공하실 분이다. 저분은 정말 애터미의 성공 시스템에 완전히 100% 몰입하고 있는 분이라는 분과 상담을 한 다음에 그분과 같이 직급 계획을 짜보시는 것을 전 추천을 드립니다. Поэтому я вам очень рекомендую обратиться к спонсору, которого вы прям видите, что он добьется успеха, добьется своих результатов, обратиться к нему и составить вместе план повышения. 어차피 내가 가보지 않은 그 산은 내가 혼자서 고민해봤자 갈 방법을 내가 생각하지 못합니다.
Потому что в любом случае, так как это дорога, которую я не ходил ранее, у меня нет опыта и знаний, что бы я не придумал, то есть в одиночку я этого сделать не смогу. 자, 그리고 그 스폰서님과 상담이 끝났으면 이제는 팀과 한번 직급 계획을 맞춰보는 것도 중요합니다. И также очень важно, если вы проконсультировались с вашим спонсором, теперь обговорить план повышения с командой. 자, 우리는 어차피 팀워크 게임이고, 그리고 소위 말해서 내가 직급을 갈 때 내 위아래와 함께 직급을 맞출 수 있으면 더할 나위 없이 좋습니다. Так как это командный бизнес, и если я объединюсь с людьми, которые находятся выше меня, которые ниже меня, тогда это будет еще лучше. 자, 그래서 우리가 잘 한번 계획을 짜 보시는 거예요. 내 스폰서님은 직급 도전이 언제이실까? 내 파트너들은 직급을 언제쯤 도전하면 좋을까? 이런 계획을 짠 다음에 항상 그분들하고 좀 직급을 맞춰갈 수 있도록, 큰 직급을 갈 때는 맞춰갈 수 있도록 노력도 해보시면서 그런 직급 계획이 없을 때 평상시에는 지금 나의 직급을 최소한 유지하려는 노력을 우리가 계속해 가야 돼요. Таким образом, я постоянно консультируюсь, да, объединяюсь с людьми, которые стоят наверху меня, когда у них будет повышение. Также я обдумываю, когда моей команде, да, лучше повыситься. Такие большие повышения лучше, конечно, объединяться с командой, делать это совместно. Но если таких больших повышений там в ближайшее время не планируется, то важно также подтверждать, да, как минимум свой уровень, постоянно стараться это делать. 자, 예를 들어서 내가 다이아몬드 마스터의 이제 직급을 달성을 했습니다. 그러면 그 다음 샤론 노즈 마스터 직급까지 그냥 직급 계획만 잡고 그 시기를 기다리는 것이 아니라 그 샤론 노즈 마스터 직급일 가야 되는 시기가 오기 전까지는 내가 세일즈 마스터 혹은 다이아몬드 마스터를 계속해서 유지하려고 그 산을 계속 오르락 내리락 하면서 내가 샤론 노즈 마스터를 달 수 있는 체력을 계속해서 길러야 되는 거죠. Например, если я сейчас добился уровня бриллиантового мастера, то я стремлюсь теперь стать мастером Шаронской розы. Но это не значит, что вот я выстроил план в какой-то месяц стать мастером Шаронской розы, и все, до этого месяца я просто жду. Нет, до этого времени я постоянно стараюсь стать, подтвердить уровень мастера продаж, подтвердить уровень бриллиантового мастера. То есть постоянно пробую взбираться, спускаться, взбираться на эту гору, чтобы в себе выработать эти силы на взбирание горы. 자, 그런 도전 과정을 계속해서 우리가 반복을 해야 나의 밑에 새로운 소비자들도 계속해서 구축이 되고요. 그리고 새로운 파트너들이 계속해서 만들어지게 됩니다. И если таким образом постоянно стараться подтверждать уровень, повышать уровень, то подо мной постоянно будут появляться новые потребители и новые бизнес-партнеры. 음. 자, 그렇게 우리가 1에서 2년만 정말 집중과 속도를 내게 되면요. 어느샌가 나 혼자서 애터미를 시작했지만 나의 하위로는 많은 파트너들이 만들어지게 되실 겁니다. И если таким образом активно погрузиться в бизнес Атомих, там хотя бы первый, да, 1-2 года, то подо мной также начнут в скором времени появляться люди, там бизнес-партнеры, потребители, подо мной начнется строиться команда. 자, 처음에는 그 속도가 굉장히 느리게 느껴질 수도 있습니다. И 저도 1년 반 동안 혼자서 세미나를 계속 다녔습니다. 하지만 지금 제가 말씀드렸던 그 방법을 어떻게든 해내려고 노력을 하다 보니까 1년 반 이후로는 파트너들이 계속해서 생기기 시작했고 2년 안에 제 좌우로 이 샤론 노즈 마스터 파트너까지 이렇게 만들게 되었습니다. И вначале этот процесс может казаться очень медленным. Также и я первые 1,5 года я посещал семинары один. И спустя это время начали понемногу появляться подо мной бизнес-партнеры. И уже спустя еще 1 год, спустя 2 года подо мной начали появляться и другие мастера Шаронской розы. 음. 사실 지금 제가 오늘 강의하는 내용이 조금 굉장히
무겁습니다, 내용이. И на самом деле сегодняшняя лекция, она такая немножко глубокая. 왜냐하면 저는 애터미에서 실패를 한번 해봤잖아요. Почему? Потому что у меня был опыт неудачи в бизнесе Атоми. 음, 잘못된 방법으로 2년 동안 시간도 낭비했고요. 그 2년이나 시간 동안 많은 돈을 또 낭비를 하게 되었습니다. Потому что за эти 2 года, когда я неправильно вел бизнес Атоми, я потерял и большие деньги, и много времени. 그래서 저는 항상 이런 강의를 할 때 제발 저처럼 애터미에서 시간 낭비하거나 실패하지 마시고 제대로 된 방법으로 빠르게 성공하시기를 원하는 마음에 조금 이렇게 진지하게 말씀을 좀 드립니다. И поэтому каждый раз, когда я читаю лекцию, для того, чтобы передать вам всю искренность, чтобы вы не допускали моих ошибок, не тратили столько времени и столько финансов впустую, а сразу начали бизнес Атоми вести правильно, поэтому я всегда немножко вот так вот углубляюсь в это. 자, 요즘에 세미나 보니까 임페리얼 마스터가 굉장히 많이 탄생하고 있죠. И сейчас, если посмотреть семинары, то мы видим, как появляются все новые и новые империал мастера. 올해만 해도 총 3명의 임페리얼 마스터가 탄생을 했고 지금 11월 하반기에도 또 임페리얼 마스터가 탄생하는 중입니다. И даже если посмотреть только за этот год, то уже вышло новых 3 империал мастера, и в конце, в последний период декабря также готовится выйти следующий мастер. 12월 다음 달 석세스에도 임페리얼 마스터 승급식이 또 있습니다. И также в следующем месяце на Академии Успеха будет награждение империал мастера. 자, 여러분들 어떻게 그 임페리얼 마스터 승급식 때 박수 많이 치셨나요? Как вы громко ли аплодировали на награждении империал мастера? 그리고 그 임페리얼 마스터 승급식에 이어서 크라운 마스터, 로얄 마스터 승급식까지 많이들 지금 하고 있는데 박수 많이 치셨어요? 근데 혹시 좀 화는 안 나시나요? И также громко ли вы аплодировали также на повышении краун мастеров, роял мастеров? Но скажите, пожалуйста, не было ли у вас в этот момент злости? 아, 우리가 지금 애터미에 박수 치러 온 거 아닌데, 저 자리에 내가 가야 되는데, 나도 성공해야 되는데, 저 사람하고 나하고 똑같은 애터미라는데, 저 사람은 박수를 받고 나는 왜 박수만 치고 있지? 아, 저는 그런 생각이 들더라고요. У меня были такие мысли, что я пришел сюда не аплодировать. Мы одинаковые люди. На том месте мог бы стоять я. То есть я должен также повышаться, я должен также стоять на том месте. 지금 내년에도 임페리얼 마스터 도전하실 분들이 엄청 많이 대기하고 있습니다. И сейчас также большое количество людей сейчас ожидают, чтобы на следующий год стать империал мастером. 그 말은 뭐예요? 애터미가 글로벌 전체로 매출이 계속해서 올라가고 있고 엄청난 성장을 하고 있다라는 거죠. Что это означает? Что компания Atomi сейчас активно развивается глобально и активно растет товарооборот компании. 그러면 그때 나도 속도 내야죠. И тогда мне тоже же нужно ускориться. 나는 속도 못 내고 가만히 있다가는 나중에 내 주변에 있는 사람들이 다른 곳에서 가서 애터미를 하게 될 겁니다. Если я сейчас не ускорюсь и ничего не сделаю, то люди, которые меня окружают, они уйдут к другим спонсорам. 자, 그래서 여기 계신 지금 약 한 100명 정도가 참여 중이신데요. 여기 계신 분들은 오늘부터 우리가 모두 다 함께 꾸준하게 집중하고 속도를 내서 내년에는 지금 현재의 직급보다 최소 2개 이상씩은 올라갔으면 좋겠어요. И сейчас на нашем глобальном семинаре присутствует где-то 100 человек, и я очень хочу, очень желаю, чтобы все присутствующие люди на следующий год как минимум на 2 уровня повысились. 자, 그런데 이렇게 말씀드리면 이런 생각을 하시는 분도 계세요. 그래, И 알겠어.
네가 하는 말 내가 알겠는데, 그래서 뭘 어떻게 해야 되는데? И также есть люди, которые, услышав такое, спросят, хорошо, мы понимаем, что ты говоришь, но как и что я должен сделать? 음. 자, 제가 오늘 지금부터 우리가 매일매일 이것만 하면 우리는 성공할 수 있다. 라고 하는 것들을 제가 먼저 좀 알려드릴게요. И я вам сегодня расскажу также, что, делая каждый день, приведет нас к успеху и к результату. 그런데 이거는 제가 생각한 게 아니라, 저도 아직 완전한 성공을 하지 않았기 때문에 제가 생각한 것이 아니라, 어, 임페리얼 마스터님께 배워서 온 겁니다. Но это я говорю не от себя, так как я еще не достиг этого полного успеха. Я взял это от Imperial Мастера. 자, 첫 번째는 당연하게 애터미의 모든 시스템에 참여하라입니다. И первое это, конечно же, участие во всей системе Atomi. 그런데 임페리얼 마스터님께서 이 말씀 하시더라고요. 이 시스템에만 참여하고 센터에 출근만 한다고 애터미 일을 했다라고 착각하면 안 된다. 이거는 가장 기본 중에 기본이다. Но и здесь Imperial мастер сказал, что не нужно также считать, что просто посещая семинары, просто выходя в центр, мы выполняем, мы развиваем бизнес Atomi. Это не так. 자, 그러면 실질적으로 우리가 매일매일 해야 되는 세 가지 목표를 잡아주셨습니다. И он составил 3 ежедневные цели, которые нам нужно выполнять. 첫 번째는 제품 카탈로그를 매일매일 한 번씩 전체를 훑어보기. Первое. Каждый день читать, проходиться по каталогу Atomi. 음. 내가 자주 쓰거나 아니면 내가 잘 파는 제품 외에는 내가 잘 기억하지 못한 애터미 제품도 되게 많습니다. Потому что очень много продукции также, которая забывается. Да, мы помним о том, что хорошо идет, то, что хорошо мы любим, но остальное у нас может выпадать из головы. 그렇기 때문에 우리는 제품 카탈로그를 하루에 한 번씩 그냥 눈으로 빠르게 한번 보고요. 거기에 있었던 제품을 소비자들에게 얘기를 하는데 여기서 하나 우리가 참고해야 될 것은요. 무조건 높은 PB의 제품만 얘기할 필요가 없다입니다. 처음에는요. 그냥 간단하게 칫솔 하나 이렇게 가벼운 제품부터 시작을 하라고 하셨습니다. И то есть ежедневно проходиться, да, можно быстро по каталогу, пересматривать продукты. И также здесь мы должны помнить, что не обязательно предлагать людям продукты с высокими PV. Сначала мы начинаем с таких простых вещей, например, там зубная щетка, зубная паста. 그리고 두 번째는 하루에 최소 10명을 만나라고 하셨습니다. Второе, Imperial Master сказал, что ежедневно, как минимум, встречаться с 10 людьми. 음. Да, па. 내가 하루에 최소 10명을 지금 만나고 있지 않다라고 하시는 분들은요, 내일부터 내가 최소 하루에 10명을 만나겠다라는 목표를 잡아보시기 바랍니다. И если вы не встречаетесь ежедневно с 10 людьми, то я вам желаю завтрашнего дня поставить себе такую цель. 그리고 하루에 내가 최소 10만 포인트 한다라는 목표를 잡으라고 하셨습니다. И также ежедневно ставить себе цель набрать 100 000 баллов минимум. 음. 자, 10만 포인트가 어떻게 보면 작은 포인트가 아닐 수도 있습니다. 특히 처음 애터미를 시작하시는 분들에게는. И, конечно, если вы только начинаете бизнес Atomi, да, 100 000 баллов, они кажутся не такими маленькими. 하지만 내가 10만 포인트라는 목표를 잡느냐, 잡지 않느냐, 목표를 잡고 하루를 열심히 보내느냐, 그냥 보내느냐는 확연하게 다를 거예요. Но колоссальная разница того, что ставлю я себе эту цель собрать 100 000 баллов или не ставлю, провожу ли я свой день продуктивно и эффективно, либо просто провожу время и теряю его. 그래서 이제 저희 임피럴님께서는, 농담으로 하루에 10만 포인트를 달성 못했으면 해모임이라도 한 박스를 먹어라.
그렇게 И 해서 포인트를 채우고, 그렇게 해서 내가 내일은 해물 한 박스를 안 먹겠다. 내가 반 박스만 먹겠다. 그런 의지라도 태워보라고 하셨습니다. Imperial Master также пошутил по этому поводу, что если ежедневно вы не можете собрать 100 тысяч баллов, тогда ежедневно выпивайте по коробке Химохим. 그래서 제가 처음에는 10만 포인트를 못해서 진짜 한번 한 박스 먹어봤습니다. И один раз я не смог набрать в день 100 тысяч баллов, и я тогда действительно выпил коробку Химохим. 그런데 한 30개까지는 먹었는데, 그다음부터 도저히 못 먹겠더라고요. И я выпил 30 пакетиков где-то, но дальше было действительно сложно. 자, 그래서, 그때 너무 힘들어서 내가 적어도 10포만 먹겠다. 30개까지 안 먹고 10개만 먹겠다. 그런 생각도 하게 되었고요. 계속해서 매일매일 하루에 최소 10명 만나기, 그리고 10만 포인트 하기를 저희 팀은 계속 목표로 잡고 매일매일 하고 있습니다. И я тогда подумал, что я буду выполнять эти цели, потому что выпить коробку Химохим это оказалось трудно. И я каждый день ставил себе цель встречаться с минимум 10 людьми, собрать минимум 100 тысяч баллов. И также с командой мы ставили эти цели и стремились к этому. 물론 처음에는 쉽지 않을 수도 있어요. Конечно, вначале это может быть нелегко. 자, 그런데 우리가 그런 것들을 매일매일 하다 보면 체력이 계속해서 늘어날 거예요. Но если каждый день это делать, то у нас прибавляется опыта и сил для этого. 우리가 달리기를 할 때도 처음에는 1km만 뛰어도 힘들었지만 매일매일 점점점 뛰다 보면요. 나중에는 10km도 뛰고요. 마라톤도 다 뛸 수 있습니다. Например, если мы занимаемся бегом, вначале нам будет сложно и километр пробежать, но спустя время мы сможем пробежать с легкостью и 10 километров, и целый марафон. 그래서 우리가 내일부터는요. 나의 능력을 키우는 노력이 아니라 나의 체력을 키우는 아주 단순한 내가 매일매일 제품 카탈로그를 보고 하루에 10명 이상을 만나고 하루에 10만 포인트를 하는 그 목표만 우리가 꾸준히 해나가면 좋을 것 같습니다. И поэтому с завтрашнего дня стараться не улучшать свои навыки, свои умения, но стараться улучшить, как можно сказать, физическую силу. То есть минимально встречаться там с 10 людьми, набирать 100 тысяч баллов. 나의 능력을 키우려면 힘들어요. а, 공부도 해야 улуч- 되고 내 능력의 한계도 있고요. Улучшать, развивать свои навыки, это на самом деле очень тяжело. Постоянно я должен учиться, и также этому есть предел. 근데 애터미는 얼마나 다행이에요? 내 능력이 부족해도 성공 시스템이 있고요. 그리고 성공한 스포서님께서 내가 체력만 된다라면 나를 끌어주실 겁니다. 나를 성공의 길로 안내해 줄 거예요, 스포서님께서. Но как хорошо все устроено в Атоме. Даже если у меня не хватает навыков, в Атоме есть система успеха. И также есть спонсор, который эту дорогу прошел и который мне поможет, который меня направит. 음. 자, 그래서 우리가 할 일은요, 가장 단순합니다. 매일매일 우리가 지금 목표 잡은 세 가지를 매일매일 하면서 체력을 키워두는 거예요. 나중에 회사와 스폰서님께서 자, 이제 큰 직급 갑시다. 같이 갑시다. 라고 하는 타이밍에 맞춰서 우리가 따라갈 수 있도록 체력만 길러두면 됩니다. И что нам остается сделать? Очень простую вещь. Ежедневно стараться выполнять эти цели. Там, встречаться с минимум 10 людьми, набирать 100 тысяч баллов. То есть мы набираем силы, чтобы в момент, когда спонсор, да, компания сказали, что вот мы идем на большое повышение, чтобы мы были к этому готовы. 자, 혹시 제가 말씀드린 그 매일매일 실천해야 되는 세 가지 중에서 나는 정말 내가 죽어도 이거는 못하겠다라는 것들이 혹시 있었나요? Скажите, среди этих 3 вещей ежедневных были ли какие-то, которые вы ну никак не смогли бы сделать? 없을 겁니다.
Думаю, 그런데도 нет таких. 힘들어요. 그런데도 힘들 거예요. 왜요? 아직 내가 익숙해지지 않았고 습관이 안 됐고 체력이 약하기 때문에. Думаю, таких вещей нет, но будет все равно сложно. Почему? Потому что мы не привыкли. Мы еще не выработали в себе эту привычку и силы для этого. 괜찮습니다. 지금부터 꾸준히 실천하면서 체력을 늘려가시면 돼요. Но ничего страшного, достаточно с этого момента начать это делать и укрепляться. 자, 그런데 나 혼자서 뭐 하면요. 쉽지 않아요. И здесь, если я буду делать это в одиночку, конечно, это нелегко. 우리가 다이어트 한다고 운동할 때도 나 혼자 하게 되면요. 오늘은 했다가 내일은 쉬었다가 왔다 갔다 합니다. И даже когда мы хотим, например, похудеть, мы начинаем заниматься спортом, то тоже нам тяжело постоянно это делать. То есть сегодня я делаю, сегодня я там не занимаюсь спортом. 그래서 혼자서만 하실 게 아니라 여기 계신 각자 팀마다 어떤 함께 이야기를 나누는 어떤 SNS나 채팅방들이 있을 거예요. 그곳에서 함께 내가 오늘은 몇 명을 만났고 나는 몇 포인트를 했다. 서로 인증도 하고 응원을 하면서 꾸준하게 하루하루 실천을 할 수 있게 있는 시스템을 한번 만들어 보시면 좋을 것 같습니다. И поэтому будет очень хорошо, если вы построите свою систему в каком-то групповом чате или в каких-то социальных сетях, то есть совместно с кем-то делиться, ставить вместе цели и делиться результатом. Там сегодня я встретил такое количество людей, сегодня я сделал это. Друг друга поддерживать, тогда вам будет намного легче. 자, 이제 마무리를 할 시간인데요. 자, 지금 오늘 저와 함께 이야기 나눈 부분을 우리가 꾸준하게 매일매일 어렵겠지만 힘들겠지만 매일매일 해내셔서 내년에는 우리가 박수만 칠 것이 아니라 우리가 박수를 받는 아까 말씀드린 것처럼 최소 지금 на의 직급보다 두 단계는 성장하는 모습을 모두가 좀 그런 목표를 이루었으면 좋겠습니다. Настало время заканчивать лекцию, и я очень желаю и очень хочу, чтобы все присутствующие здесь люди об этих вещах, которые мы сегодня с вами говорили, чтобы вы их непрестанно, неустанно выполняли, не переставали это делать. И на следующий год, да, как мы говорили, как минимум на 2 уровня, чтобы вы поднялись наверх и уже не просто аплодировали кому-то, но ставили теми людьми, которые будут получать эти аплодисменты. 네, 정말 여기 계신 모든 분들 이제 올해가 얼마 남지 않았는데요. 올 연말에도 모두들 건강 관리 잘 하시고 또 애터미 사업 안에서도 올해를 어떻게 마무리하고 내년을 어떻게 준비할 것인지 잘 정리하셔서 내년에 좀 큰 성공을 이루시기를 응원드리고 혹시라도 한국 세미나에 오시게 되면 제가 반갑게 인사드리겠습니다. 저는 애터미 오롯에서 이게 스텝으로 활동하고 있는데요. 오셔서 아는 척 해주시면 제가 혹시 모르죠. 또 선물을 챙겨드릴지도. 자, 어쨌든 오늘 제 이야기 들어주셔서 감사드리고요. 여기 계신 모든 분들 정말 성공을 제가 응원 드리겠습니다. 화이팅입니다. Также год уже подходит к концу, я поэтому желаю не болеть и также обдумать, какой у вас был год в бизнесе Атоми, какие вы цели хотите поставить себе на следующий год, и также, чтобы вы действительно в следующем году добились еще больше результатов, еще больших успехов, и также, если вдруг вы будете на семинаре в Южной Корее, в Ород, то если мы с вами встретимся, так как я там помогаю, я там став, то вы поздоровайтесь, пожалуйста, со мной, я также вас приветливо встречу, а может быть и даже и подарю подарок. Всем спасибо сегодня за внимание, за вас всех болею и желаю больших результатов. 네. 오늘도 류가민 샤론 마스터님 강께서 많은 정보를 알게 되어 영광입니다. 많은 비전을 보게 되었습니다. 오늘 시간
오늘 시간 내주시며 관계를 열정적으로 해주신 류가민 샤론 마스터님께 감사와 큰 박수를 보내드립니다. 다음 세미나는 다음 주 월요일입니다. 이만 줌 세미나를 마무리하겠습니다. 오늘 모두들 수고 많으셨습니다. 감사합니다. Сегодня нам было честью получить много полезной информации из лекции Шарон Роузмастер Лю Гуанмин. Благодарим Шарон Роузмастеру за то, что уделили нам время и провели лекцию с такой страстью. Выражаем вам нашу огромную благодарность. Следующий семинар состоится в следующий понедельник. На этом завершаем наш Zoom-семинар. Спасибо всем за участие. 수고하셨습니다. Всем спасибо.